Hors P listings Эта история уже известна всем. Три года в подряд тотальное издевательство над больными людьми, человеком, который руководит Академией наук и медицины. Три года в подряд он нас выселял куда угодно раз в неделю. Шантажировал врачей и больных людей. Прекращал наши программы лечения. Заставлял нас замолчать. И всячески, каждый раз, когда у нас получалось с ним встретиться и говорить, он говорил, это все заставляет его делать кабинет министров. По большому счету, мы сюда пришли, чтобы выяснить этот вопрос: заставляет ли это делать кабинет министров, либо это все самоуправство одного человека, который в конечном счете больные люди целой больницы остались на улице, больницы сегодня нету, и врачи прекратили получать заработную плату. Три года назад он нам сказал, что он аннулирует ведущий институт. Он выполнил свой план. Больные люди умирают. Я клиент этой больницы. Скажу так. Я выжил только благодаря тому, что она существует. На сегодняшний день более 9 тысяч людей в год выживают в этой больнице, только потому что она существует. Для всех областей Украины и для врачей это последний остров спасения людей. Потому что уровень квалификации и способности этих врачей нельзя превысить нигде. Сюда привозят людей, которых уже не смогли спасти ни в Луганске, ни во Львове, ни в Донецке, ни в Днепропетровске. Последние три месяца этих людей не привозят. Они умирают в своих городах. Это символ того, по сути исторический символ того, как поступали с людьми, которые хотели уничтожить. Это все, что от них оставалось. За три года, по сути, была уничтожена уникальная и единственная в своем роде клиника в Украине. И нам предъявляли разные претензии. Говорили, что мы претендуем на место хорошее, которое находится на территории Киево-Печерской лавры. Что мы приросли к одной клинике. Поверьте, дело не в клинике, не в помещении. Дело в человеческих жизнях, в надеждах, в будущем и простом человеческом праве на жизнь. Когда люди приносят к окнам кабинета министра, обувь людей, у которых уже не будет шанса, это говорит об отчаянии. И, наверное, это единственное чувство, с которым сейчас мы продолжаем бороться. Потому что те аргументы, когда э, нам говорят о том, что мы выбираем неправильный тон для общения с этими прекрасными людьми, когда нам говорят, что э, мы слишком много требуем, есть еще инфаркты и онкология, и люди ничего не кричат, тихо, спокойно умирают и не трепят нервы. Э, тем, кто сидит в этом здании, придется потрудиться на то, чтобы найти аргументы для того, чтобы объяснить нам, почему за шесть дней. Всего за 6 дней была собрана эта гора обуви. Всего 6 дней и 6 социальных работников собрали эту гору обуви. Представить себе реальное количество страшно. Когда мы употребляем здесь сегодня слово «геноцид», мы ничуть не преувеличиваем, не манипулируем. Мы отказываемся говорить о том, что сегодня происходит здесь с ВИЧ-позитивными людьми в другом контексте, чем величайшее преступление перед человечеством. И мы очень верим в то, что у людей, которые ответственны за принятие решений, связанных с ВИЧ-позитивным сообществом и с судьбой ВИЧ-позитивных людей, совесть проснется. Дякую, уважаемые журналисты, что вы сегодня с нами. И сегодня мы пришли вам сказать, что мы просим прекратить геноцид для 9 тысяч пациентов паном Сердюковым, керівником Академии медицинских наук. За три роки изменилось пять руководителей. Інституту, якому підпорядкована клініка, за три роки знищена структура клініки, Знищені лікарі сьогодні знаходяться без оплати. Пацієнти не мають стаціонара, не мають де лікуватися. І сьогодні ми впевнені, що тільки з вашою допомогою ми зможемо припинити геноцид для 9 тисяч пацієнтів. Сьогодні єдиний, хто в нашій країні дозволяє собі не виконувати доручення президента щодо забезпечення хворих на вілінфекцію ліками і лікуванням в повному обсязі, це пан Сердюк, голова Академії медичних наук. І коли охороною здоров'я в нашій країні опікуються такі люди, ми хвилюємося за майбутнє нашої країни. І Надежду, что Уважаемые коллеги, я хочу говорить не только от себя лично, я хочу говорить от всего нашего коллектива. У нас в клинике работает высококвалифицированный коллектив специалистов, врачей, медицинских сестер, социальных работников, санитарок, которые уже более 20 лет оказывают помощь пациентам с ВИЧ-инфекцией. Я хочу сказать, что если сегодня люди, живущие с ВИЧ, защищают свои права, врачи, Всегда на стороне пациентов. Наша клиника всегда работала по принципу ⁇ пациент всегда прав ⁇ И, конечно, мы сейчас не можем оказывать помощь в полном объеме пациентам, мы не можем оказывать им адекватную помощь. И нам очень больно по этому поводу. Мы готовы работать, готовы оказывать помощь. К сожалению, пока что нас обманывают. Клинику закрыли, а другого места работы, адекватного, где мы могли бы госпитализировать тяжелых пациентов, не предоставили. К сожалению, это правда. Ну, я думаю, что это ну, уже просто крик отчаяния и просьба, э, я не знаю, не просьба, это уже требование а просто э, обратить внимание на нас все-таки. Мы люди, мы хотим жить. Мы нуждаемся в том, чтобы хоть какое-то сердце в этой стране оно обратилось и услышало. Не просто слушало и смотрело новости, а на самом деле услышало и приняло какие-то активные действия. Но сняли сербеха, не знаю. Ну... Хоть что-нибудь бы сделали, кроме обещаний и каких-то пустых разговоров. Главу Академии наук надо отправить отставку, вернуть людей в больницу, преградить над ними издеваться. Очень простое вам Почему? Потому что три года подряд этот человек издевается над нами, не оставляя возможности выживать. Это хронические больные люди, которым на самом деле нужен уход и поддержка. На сегодняшний день мы оказались на улице, по сути, мы должны лечиться где-то на улице. Врачи нас не могут принимать. И э, зима на дворе, и самое страшное, 9 тысяч пациентов из всей Украины, э, они потеряли возможность попасть в Украину в ведущую клинику и получить здесь медицинскую помощь. Нет, ее еще не построили, да, и обещания никакие не выполнены, Вот и все. Исходы. Поэтому мы находимся в клинике Лавки. А когда нам сейчас предлагается оказывать помощь в административном корпусе, в амбулаторных условиях... Э, когда по три врача сидят в одном кабинете, если пациент тяжелый, перенаправлять его в другое учреждение. А как мы можем оказывать контроль? Как мы можем контролировать? Затем, как? Я, я с большим уважением отношусь к врачам других учреждений, но я хочу спросить, а кто будет нести ответственность за исход лечения? Ну, в самых разных у нас есть и городские центры, и областные центры. Но понимаете... Разговоры о том, а можно ли без вас обойтись, напоминает мне разговор о том, а можно ли обойтись без центральной власти, а можно ли обойтись, обойтись еще без чего-то. Но в принципе можно обойтись без всего имея эпидемию СПИДа, самую тяжелую в Европе, нужно ли обходиться без единственного учреждения третичного уровня национального лечебного учреждения, которое проработало 20 лет. А теперь необходимо нам доказывать право на существование. Если кому-то она не нужна, то пусть найдет у себя смелость, власть и ответственность за то, чтобы нас просто закрыть и уволить но единственное за кого душа болит в этой ситуации так это за пациентов потому что знаете вместо работы квалифицированный специалист себе найдет всегда а вот пациент найдет ли себе лечебное учреждение в котором ему окажут помощь это вопрос и конечно болит душа за людей для которых это вопрос жизни. Это не вопрос зарплаты, это не вопрос денег, это вопрос жизни. И в данном случае, конечно, больно, что как легко разрушить то, что создавалось десятки лет. Как легко. И какая цена этому? И зачем? Я не могу понять, зачем? Неужели же в городе Киеве нет вообще площадей и нет вообще я не знаю, возможности создать условия для существования клиники. Все эти разговоры, а надо подождать, а вот есть переходный период. Вот это, конечно, вызывает удивление. Просто удивление. То есть персонал не нужен, пациенты не нужны, ничего не нужно. Давайте временно поживем. А сколько можно жить временно? Ну для этих людей, понимаете, у них нет времени. Для людей в тяжелой стадии СПИДа, ну нет времени подождать несколько месяцев и несколько лет. Вот что больно. Или вы живете в городе, где нет больницы? Да, ну, Я вам вопрос, чем это может закончиться? Любая, любая ситуация, где человеку нужна медицинская помощь, квалифицированная медицинская помощь, может закончиться плачевно. потому что оказать эту помощь, по сути, негде. Более того, некому, потому что весь э, штат... Э, Персонал клиники не может одновременно выходить на работу, как это положено по штатному расписанию, потому что географически им негде размещаться. Есть административный корпус небольшой, который не отапливается. И